Как я играю перебор к песне «Машины времени. Костер»? Очень просто, вот так. В основе ритма правой руки лежит вот такой рисунок. Сыграем его на аккорде ЕМ ми минор. Более медленно звучит так. То есть мы одновременно цепляем четвертую и первую струны, играем вторую, третью, пятую, третью, вторую, третью и снова цепляем четвертую, первую. Просто меняем аккорды, а рисунок остается тот же. Вот, собственно, и все. Если будут какие-то вопросы, задавайте. В описании к видео я прикрепил ссылки на табулатуру, где постарался расписать все более подробно. Спасибо.